Как не заснять такую красоту, ребята? Что ехал, сейчас тут пока что, завтра в другом месте. Что ж, ребзя, снова я взялся за скутера, за ремонт мотоциклов, скутеров, мотоциклов, без разницы. Стоит 150-ка желтый, в вариаторе проблема. Стоит, не знаю как называется, но какой-то скутер мощный прям. Проблема вилки, замена вилки, жду замену. Сейчас все, мы эти птички поменяем, 2 птички. Третью я купил, третью по пальцам, как видите. Третью птичку я приобрел лично себе. Ее буду делать и монтировать, сниму вам видосики. И вы посмотрите, что будет. Бля, какая вкусная. Давайте ставим связь.